Прикрывают самопровозглашенных ораторов Новороссии профессиональные военные. Командуют боевиками на передовой русские спецы и фанаты войны. Я, сказал, бро, не я, я, понял. Все, я не, Значит, я голову отобью. Я понял, Моторола, он же Арсений Павлов, к украинскому Донбассу до начала АТО не имел никакого отношения. А, давай, накинь, только не был, давай, ну. Ну, последнее, время, что я делал, там, памятники делал, мраморщик границы. Okay. На вопрос, почему он оказался на Украине, Моторола ответил. Сел на поезд и приехал. Не вникал. Русские здесь. Вот и я приехал. Где сам точно родился? В городе Ухта, республика Коми. Моторола служил в элитных войсках РФ, военная профессия связист, от этого и прозвище. Военное ремесло, благодаря кремлевским воинам, Моторола изучил досконально. Военный опыт у Моторолы не слабый. Год воевал в Чечне, дослужился там до должности заместителя командира взвода. Ну как бы я был для этого командиром, но не, такого, не, не, в таких масштабах. Когда я был замком взвода, это максимум, что в армии. На войне в Украине он уже сам командир. 2 миллиона долларов для тебя. Ага, Что то дороговато. Украинский Донбасс стал знаковым для российского наемника. Тут он обрел популярность. На Донбассе он нашел жену украинку. Террористка. Ближайшие соратники взял себе бывшего украинского военного с позывным Гиви. конченый. Все он себе поддохнет. Сьогодні он головний вояка так називаємого ДНР. Воюють моторола з улыбкой. Для прикола может і по своїм пострілять. Я ще ви только що прилетіл ви, кадам. Дивченка чарівна, посмішка твоя. Этот голос принадлежит главному вояке так называемого ЛНР Алексею Мозговому, командиру батальона «Призрак». Только смерть может избавить нас от служения Родине. До войны он был поэтом-песенником. Расплескалась кровушка по степи широкой, Вниз катись головушка к балочке глубокой. Теперь он приговаривает к расстрелу и запрещает женщинам ходить по кабаках. В, кафе, в, кабаке, хоть одну ладно, переском, в отличие от моторола, на самом деле мозговой не военный. Только так, и не иначе. Командир Луганчанин прикрытие для российских наемников, так сказать, шоумен. На передовой его ни разу не видели. Силовые структуры ополчения с самого начала держались на приезжих наемниках и контролировались российскими офицерами. Нам нужны люди. Повторяю, что 8-10 тысяч человек. Для надежной обороны необходимо призвать в ряды ополчения. Либо они сами пришли, либо чтобы были призваны. Несмотря на то, что жители Донбасса не спешили воевать с украинской армией, лидеры боевиков умудрились подготовить несколько боеспособных отрядов. Первопроходцем среди них стал батальон «Кальмиус». Мы э, все вместе из одной группы прибыли 5 августа 2014 года в город Донецк чтобы бороться с пунктой, которая пришла захватить э -э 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 -э, мирных жителей, захватить город Донецк и узурпировать его, так сказать. Командиром батальона «Кальмиус» был выбран друг Стрелкова, российский писатель-фантаст Федор Березин. Я немножко пресню. Суть в том, что за эти месяцы наше ополчение переформировалось в армию, но окончательно единого командования Боевики Кальмиуса одни из первых получили доступ к реактивному вооружению. На этих кадрах террористы с Кальмиуса обстреливают градом Донецкий аэропорт. А тут батальон писателя-фантаста бьет по украинским позициям из самоходных установок «Гвоздика» и «Акация». Предприняв несколько неудачных попыток штурма Донецкого аэропорта, батальон «Кальмиус» практически исчез из фронта Донбасса. С вами был оператор, командир группы «Смеш» Рахмет. Но главными публичными игроками на этой войне стали два батальона, которые перетянули на себя основную массу зрительских симпатий. Это батальон «Восток» и батальон «Оплот». Батальон «Восток», как известно, находится в составе госбезопасности. Пока те подразделения батальона «Восток», которые несут службу на передовых позициях, они находятся в оперативном подчинении штаба ополчения. Командиром батальона «Восток» вызвался быть бывший сотрудник Донецкой «Альфы» Александр Ходаковский. Мы оказались между молотом и наковальней. Оставаться вместе с Украиной нам невозможно по идеологическим соображениям. Быть с Россией мы не можем по рода соображениям политическим и экономическим. А недавно в сеть попали материалы, добытые хакерами при взломе личной переписки православного олигарха Константина Малафеева. Открытая переписка одного из кошельков украинского сепаратизма недвусмысленно указывает на инструменты финансирования батальона «Восток». В этой переписке указано, что якобы батальон «Восток» спонсировал Ренат Ахметов. Конечно, поговорим. Спасибо. Спасибо. В той же переписке было упомянуто еще одно боевое подразделение. С Донецка. Родился в Донецке, вырос в Донецке. Живу в Донецке. Как сюда попали? Посмотрел по телевизору на, на объявление, что требуются люди для поддержки охранять город. Нашумевший Харьковский оплот, который проявил себя во всех антимайданах, не упустил случая освоить крупный бюджет и переместился в Донецк под руководство Александра Захарченко. Я являюсь командиром подразделения, подразделения оплот Харьковского, не знаю, не знаю, не знаю. зовут меня Александр Захарченко. Как указано в этой переписке, главный спонсор оплота Александр Янукович. Но самый главный спонсор всех террористических батальонов на востоке Украины – Россия. Без армии и вежливых людей немногочисленные украинские сепаратисты бы не справились. Местные псевдополитики набивают карманы, покорно выполняя приказы с Кремля. Гастролеры, выполнив свою грязную работу, возвращаются в Россию. Я уступаю свое место компетентному, волевому, сильному руководителю. Кремль, выстроив марионеточную вертикаль власти, с легкостью двигает фигурами. Руководители какими бы они ни были. У них всех разная мотивация и разные задачи. Кто-то гонится за славой. Кто-то за властью, кто-то за деньгами, а кто-то просто выполняет приказы главнокомандующего. И никто из этих людей не думает про судьбу разрушенного войной Донбасса. На смену марионеткам приходят русские солдаты, которые действуют исключительно по приказу. Вчера Путин впервые вручил награду погибшему за идеи русского мира русскому военному, который, скорее всего, и не знал о своей великой исторической роли.